제가 요즘 계속해서 하나님 앞에 이제 결단한 게 있습니다. Я в последнее время постоянно перед Богом делаю такое решение. 오로지 한 가지만 제 머릿속에 계속해서 이제 떠오르고 제 머릿속에 머물러 있어요. Постоянно только об одном, только думаю и постоянно вспоминаю об этом. 내가 세계복음화를 위해서 또 안디옥교회 목사로서 뭘 해야 될 것인가? Ради евангелизации всего мира и также ради церкви Антиохия, что я должен сделать? 내가 뭘 할 수 있을까 이렇게 따져보니까는요. 아무것도 없더라고요. Я так подумал, что я смогу делать, и также понял, что я ничего не могу сделать. 기도하는 거 그거 하나만 할 수 있겠다 이 생각이 들었어요. Я подумал, я только могу делать так, как только молиться. 제가 뭐 성경을 지금부터 연구를 열심히 한다고 해서 신학자가 될 것도 아니고요. От того, что я буду очень много размышлять Библию, это не означает, что я буду теологом сейчас. 제가 뭐 어떻게 어디 가서 뭐 능력을 이렇게 이제 배워오는 것도 아니고. Или чтобы там обучиться где-то чем-то другими какими-то вещами. 교회를 부흥시키는 어떤 비결을 뭐 공부하거나 그럴 것도 아니고. Или чтобы там ради возрождения, чтобы там что-то изучать, тоже это 아무리 не то. 생각해도 내가 할 수 있는 건 한 가지밖에 없더라고요. Как бы я ни думал, я понял, что я только могу делать только одну. 나는 기도만 해야 되겠다. Это молиться. 내가 기도만 할 때에 나로부터 나가는 말씀이 하나도 땅에 떨어지지 않을 것이다. Когда я буду постоянно молиться, тогда то слово, которое через меня выходит, ни одно слово не упадет на землю. 그래서 사무엘 같은 경우는요. 기도하기를 쉬는 것은 죄다 이렇게 얘기를 했어요. И даже Самуил, он говорит, даже если не молиться, то это есть и грех. 저는 지금 그 상태가 좀 된 것 같아요. И мне кажется, что я в такой образ вошел. 오늘 태풍이 쭉 이렇게 서해안 따라서 올라오다가 이제 이 충청도로 딱 이제 이 내륙으로 이제 상륙해 갖고 이제 지나가는 날이야. 오늘 태풍이 이제 우리나라 지나가는 날이야. Сегодня у нас день получается, когда тайфун проходит мимо Южной Кореи. 그러든지 말든지 뭐 Ну. 태풍이 오든지 말든지. Будет тайфун, не будет тайфун, ну, это разницы нет. 그래서 산에 가서 이제 기도했어요. Я сегодня поднялся на гору и помолился. 중간에 바람이 엄청 많이 불더라고요. И также я заметил, что очень было сильный ветер дул 기도 сегодня. 계속해서 오고요. И также дождя было много. 전혀 문제가 되지 않습니다. Но ничто не помешало мне. 왜냐하면은 제 마음에 내가 기도 쉬는 거는 교회를 망치는 것이다. 이런 마음이 들었어요. Почему? Потому что во мне такое была мысль, то, что если я буду останавливать молиться, тогда это наоборот сделает так, чтобы моя церковь пришла к краху. 나는 설교를 잘하고 설교 잘해갖고 교인들한테 은혜 끼치는 사람이 아니다. Я не тот человек, чтобы передавать очень хорошо послание, чтобы через хорошее или красивое послание, чтобы люди получали благодать. Нет. 중요한 것은 나를 통해서 선포되는 말씀을 하나님이 성취시켜야만 된다. Самое важное, чтобы то слово, которое через меня проходит, чтобы Бог свершил его. 그러면 내가 설교 아주 멋있게 잘하려고 자료를 준비하고 공부를 많이 할 게 아니고 내가 하나님하고 계속해서 가까이 가고 친해지면 되겠다. Тогда это послание, я не буду просто его делать так, чтобы это было красивым или классно, чтобы провозглашалось, а мне нужно просто поблизи, лежаться с Богом, дружить больше с Богом. 내 자신이 보좌가 되면 되겠구나. Достаточно, чтобы я лично получал ответы престола. 그거 하나만 하면은 모든 거 다 끝난다. Если я только вот это одно буду делать, тогда всему конец придет. 그래야 우리 교회 산업인이 살 수 있다. И тогда наши бизнесмены в церкви могут также оживать. 그래야 우리 교회 아이들이 렘넌트들이 영적 서밋이 될 수 있다. И тогда наши ремнанты могут стать духовными саммитами. 내가 계속해서 기도 24 하고 있을 때에 하나님은 237 나라와 5천 종족의 문을 여실 것이다. Когда я буду постоянно молиться, тогда Господь будет открывать двери 237 стран и 5000 племен. 하나님이 이 마음을 주셨어요. Бог мне даровал такое сердце. 그러다 보니까는 계속해서 25시에 이제 일이 이제 이렇게 일어나더라고요. И делая так, постоянно происходят дела 25 часов. 그냥 누리면 돼요. Просто наслаждайтесь. 기도 24를 누리는데 여기에서 25시에 일이 일어난단 말이에요. Наслаждаясь молитвой 24, происходят дела 25 часов. 그리고 하나님 나라의 일이 일어나요. И также происходят дела Божьего Царства. 이렇게 해서
237 나라와 (5천) 종족 이 응답의 문이 이제 열려진단 말이죠. И тогда и также открываются двери 237 стран и 5000 요 племен. 가운데 나타나는 아주 중요한 게 있습니다. И тут есть очень важное, что проявляется. 만남의 축복이 만남의 축복. Это благословение встреч. 하나님 하시는 일이 만남을 통해서 이루어지거든요. Бог что делает? Он делает дела, чтобы через встречи было. 요 기가 막힌 만남들이 이루어진단 말이에요. Происходят удивительные благословения встреч. 모세가 시대 복음화를 할 때 모세 팀에 만남의 축복이 일어났어요. Моисей, когда делал евангелизацию эпохи, также произошли, получается, благословения встреч его в команде. 그게 모세 커뮤니티입니다. Это есть название так комьюнити 다윗이 Моисея. 전 세계 복음화의 중심이 딱 됐을 때 다윗 공동체가 있어요. И также, когда Давид, когда стоял, получается, в самой главе, у него также была община Давида. 거기에 들어온 사람들은 다 만남의 축복 가운데 들어온 사람들이야. И те люди, которые там были, это были люди, которые получили, получается, благословение встреч. 바울이 로마 복음화를 할 때 혼자 하는 게 아니잖아요. Павел, когда делал евангелизацию Рима, он же не сам один делал это. 바울과의 만남의 축복이 이루어진 사람들이 있습니다. Были такие люди, которые были благословения встреч. 이 사람들이 바울 공동체가 됐어요. И они стали, получается, как община Павла. 그 사람들이 로마서 16장의 사람들입니다. И эти люди, которые говорятся в Римляне 16 главе. 자, 그래서 내가 계속 기도 24를 누리고 있을 때에 그때 25의 일이 일어나요. И постоянно, если я буду наслаждаться молитвой 24, тогда происходят дела 25 часов. 이게 시공초월로 나타나는 거예요. И это происходит, знаете, превосходя времени и пространство. 그래서 여기에서 만남이 이루어지는데 이 만남이요. 기가 막힌 만남이에요. И тут происходит благословение встречи. И эти встречи, они удивительные встречи. 여러분들 이제 들어서 이렇게 또 직접 가보신 분들은 이제 확인을 했잖아요. И вы тоже это слышали, и вы, может быть, даже сами повидали туда. 제가 기도 24를 누리고 보좌가 됐단 말이에요. Я наслаждаюсь молитвой 24 и получаю ответы 그러니까 престола. 내가 좋아하는 테니스 치는 게 보좌가 된 거예요. И также я играю в теннис, который я люблю, и даже это получает ответ 그 престола. 보좌가 뭐 다음에 또 자세히 말씀드리겠습니다만은 따지고 보니까는요. 27년 전부터 나에게 일어났던 거예요. И этот ответ престола, потом я вам, конечно, подробно скажу, это уже началось, получается, 27 лет тому назад, оказывается. 제가 27년 전에 처음으로 중국 땅을 밟았을 때 갔던 거기에 그 친구가 원래 있었어요, 거기요. 얘기 들어보니까 그렇더라고. 내가 기절할 뻔했어요. И получается, когда я 27 лет тому назад, когда впервые наступил, получается, на землю Китая, этот человек также, оказывается, тогда и был. И я, когда услышал, я прям был в шоке от этого. 제가 태어나서 처음으로 중국 간 거예요, 그때. Я тогда впервые полетел в Китай. 그때 내가 만났던 선교사의 제자였어, 그 사람이. И этот человек был, получается, учеником миссионера. 근데 제가 그때는 보지를 못했죠. Но я тогда этого человека не видел. 들어보니까 자기가 거기 그 제자라는 거예요. И потом я услышал, что он является учеником этого 그리고 миссионера. 27년 지나고 나서 이 사람이 이제 쫓겨났단 말이에요. И спустя 27 лет, получается, его выгнали из этой страны. 그렇게 해갖고 작년 11월에 이제 말레이시아에 이제 온 거예요. И потом, получается, в прошлом году, ноябре, он полетел в Малайзию. 그리고 WRC 때 이제 낮 시간에는 우리 시간이 있어갖고 우리 다락방 하는 분들 목사님들 테니스 이제 팀이 있어요. В Малайзии, 테니스 получается. 좋아하는 분들 이제 모임이 있단 И 말이에요. потом, получается, на Всемирной конференции Ремнант, и тогда было собрание, получается, пасторов, где они играли все в теннис. 거기 허청도 그 멤버예요. И тогда тоже, и получается, и Хочонг тоже, 그래갖고 он 여기 тоже. 사진 보여줄 때 난 그거 사진 있는지도 몰랐어요. 근데 같은 테니스 멤버니까는 같은 카톡방에 있어갖고 제가 사진 찍은 거를 이제 거기 같이 봐갖고 이제 그걸 올린 거더라고요. Там играет, и получается то, что он тоже в группе был, я сам даже не знал об этом. 근데 외국에서 온 사람이 무슨 뭐 WRC 와갖고 낮 시간에 테니스를 칩니까? 테니스 채를 갖고 온 것도 아닐 텐데. И представьте, вот иностранец приехал, и рано утром, чтобы играть в теннис, кто возьмет там ракету, тоже, ракетку тенниса. 그렇게 해서 27년의 시간과
또 말레이시아라고 하는 공간을 넘어서 거기에서 만남의 축복이 이루어졌습니다. Ну и потом мы увидели, получается, превосходя времени и пространство, мы встретились с ним также и в Малайзии. 그리고 이혜영 권사의 오랜 친구 말레이시아 현지인 거기서 예수님을 구주로 영접하는 일이 일어났고요. И также там же произошли такие дела, как Еем, получается, ее подруга тоже, она получила 이 спасение. там. 만남의 축복 앞으로 이제 어떻게 될지 모르는 거예요. И мы не знаем, какие будут происходить благословения встреч в 이 дальнейшем. 만남의 축복은 절대로 저절로 우연이 되지 않습니다. И эти встречи не происходят просто так, это не случайно. 이 속에 있을 때에 시간표가 되면은요. 우리에게 만남의 축복으로 딱 오는 거예요. Когда ты находишься в этой расписании, тогда вот происходят такие дела, как благословение 이 встреч. 만남의 축복 한 번의 만남의 축복이 세계복음화예요. И одна благословенная, получается, встреча, это есть евангелизация всего мира. 다음 주에 우리가 이제 살펴볼 거예요. Об этом мы будем говорить на следующей неделе. 바울이 아나니아를 만납니다. Павел встречается с Ананией. 그리고 이 바울이 브리스가를 만나요. И также Павел встречается с Прискилой. 브리스가가 아폴로 목사를 만납니다. А потом он, получается, встречается с пастором Аполло. 그 바울이 아나니아 만난 게 이게 만남의 축복이에요. И то, что они встретились, это есть благословение встреч. 그렇게 해서 세계복음화가 이제 진행이 되는 거예요. И так происходят дела евангелизации всего мира. 오늘 요나단이라고 하는 이 사람이 만남의 축복을 받은 사람이에요. Иоаннафан – это был такой человек, который получил благословение встреч. 어, 1981년 그러니까 지금부터 한 40년 넘었죠. 그때에 복음성가 가수가 있었어요. 듀엣 가수예요. В 1981 году, 40 лет тому назад, тогда был дуэт, получается, которые пели такую хвалу, гимн. 43년 전에 결성된 CCM 이제 가수입니다. Это получается, это такие люди, которые были в группе CCM이 CCM. Contemporary Christian Music 그 CCM 그 약자거든요. CCM означает Contemporary Christian 그 가수 이름이 다윗과 요나단이야. members. И вот тоже там и говорится такое название, то, что Давид и Иоаннафан. 그분들 둘 다 지금 목사님이야. И эти люди, которые дуэтом это пели, 저는 그 они являются 다윗과 пасторами. 요나단의 그 복음성가죠. 이제 CCM 가수니까는 노래 많이 알고 있어요. 지금도 뭐 요한의 아들 시몬아 네가 나를 사랑하느냐 이런 노래도 있고 그다음에 뭐 나의 친구인가 하여튼 그런 노래도 있고 굉장히 복음성가 노래 잘했던 사람들이에요. Это вот были такие певцы, которые очень много, получается, разных гимнов выпустили и очень хорошие также гимны. 아주 친한 사이를 한자 말로 여러 개 표현하는데 그걸 뭐 너무 어려우니까 이제 생략하고요. 영어로 친한 사이 가운데 하나가 다윗과 요나단. И когда говорят то, что близкий друг, да, тогда и также произносят так, как Давид и Иоаннафан. 그래서 여러분 이런 응답을 받으면은 어떤 일이 생기느냐? Когда вы такие ответы получаешь, какие дела происходят? 믿음의 친구가 생겨요. Происходят такие дела, как у тебя будет друг веры. 영적인 우정을 나누게 됩니다. У тебя будет, получается, дружба духовная. 그렇게 해서 여기에서 fellow worker 또는 co-worker 동역자가 되는 동역자. И получается, потом будет и сотрудник. 여러분 이런 일이 우리에게 이제 일어나야 돼요. Вот такие дела должны происходить в нас. 우리 러시아의 안드레이 목사님은 저하고 친구나 마찬가지입니다. Пастор Андрей, который находится в России, он для меня как и друг. 저하고 우리 김한기 목사님은 나보다 그분이 나이가 많지만은 친구처럼 지내요. И также пастор Киманги, несмотря на то, что ему много лет, но он как для меня как друг. 사시쿠마루 목사님 인도에 그분은 나보다 한참 어리지만은 내가 친구처럼 이렇게 할 수 있어요. И также пастор Саши Кумару, несмотря на то, что он моложе меня, но все равно он для меня друг. 이 사람들은 나하고 중심이 이제 많이 통하죠. Эти люди, которые в наше сердце, получается, взаимопонимание есть. 여러분 세상의 친구 당연히 중요하고 어떤 세상적인 우정 뭐 당연히 뭐 너무 아름답고 좋은 거잖아요. Мирская дружба, также друг, это тоже, да, важно это. 그런데 언약 안에서의 이 친구
이게 믿음의 친구거든요. 이런 만남이 여러분들이 있어야 돼요. Но внутри завета дружба, вот такая у вас должна быть также дружба. 그래서 여러분들은 앞으로 237 나라의 친구가 많이 생길 거예요. И в дальнейшем у вас очень много будет друзей 237 стран. 5천 종족의 친구가 많이 생길 거예요. И также будет очень много друзей 5000 племен. 이미 우리 렘넌트들 많이 생겼어요, 벌써요. Уже у наших ремнатов много таких друзей. 여러분, 근데 그게 하나님 뜻을 이루는 만남이란 말이에요. Но это такая встреча, когда свершается Божья воля. 왜 수요 예배 때 판서를 영어로 쓰느냐? Почему я на английском всегда пишу? 러시아 사람들 봐야 되는데 한국말보다는 영어는 그래도 좀 읽을 수 있거든요, 얘네들이요. Потому что и русские должны тоже смотреть это, чем корейский, я думаю, они более будут понимать английский язык. 그래, 영어에 깜깜하신 분들도 영어 단어가 저게 저거구나 이거 많이 공부할 수 있어요. И те люди, которые не знают английский язык, они, смотря на это, могут также и понять, оказывается, это 그래서 слово 나는 означает 막 так. 쓰다가 스페링 헷갈리면 내가 대충 이렇게 써요. И когда я вот пишу, и когда не знаю точно, я вот так, знаете, вот так просто 다 расшифровываю. 알아들어, 그래서 다 알아들어. Но все равно все понимают, что я пишу. 우리 최선자 장로님하고 치유팀으로 이렇게 하는데 저분은 나하고 친구 같아. Чесонжа также пресвитер, она для меня как тоже друг. 오늘 잠 못 자실 거예요. Она сегодня, наверное, не будет спать. 내가 뭐 얘기하면은 대번에 알아듣고 토를 한다라 했던 토를 한다라. И если я что-то скажу, она сразу понимает, и она даже ничего не будет лишнего говорить про это. 여러분 다윗과 요나단 이게 굉장히 멋있는 단어예요. И вот Давид и Йонафан, вот эти слова, они очень классные. 근데 사실은 이 두 사람이 왼수 집안이거든. Но эти два человека, получается, по ихним семен, 요나단의 아버지는 요나단 친구 다윗을 죽이려고 해요. они как враги. Почему? Потому что отец Йонафана, он хотел убить 근데 Давида. 요나단이 왕자의 신분으로 다윗을 막 도와주잖아요. Но Йонафан, как получается, как принц, он помогает и 그럼 Давида. 요나단의 아버지가 또 아들 요나단을 죽이려고 그래 또. А потом и отец Йонафана, конечно, хотел убить его самого. 그래도 눈 하나 깜짝 안 해요. Но все равно он 요나단이 предстоял. 전쟁에서 죽었을 때 요나단의 아들을 다윗은 자기의 아들을 삼습니다. 아들처럼 해요. И Иоаннафан, когда умирает, получается, в борьбе, получается, Давид взял сына Иоаннафана и его воспитывал как своего сына. 그 이름이 이제 뭐 좀 어렵지만 무비보셋이라고 이제 돼 있잖아요. И его, получается, сына звали Мемфивосфей. 그래서 다윗이 왕이잖아요. 왕이 식사할 때 늘 무비보셋 그러니까 자기 친구의 아들이죠. 같이 식사하도록. И Давид, когда стал царем, и даже он постоянно, получается, звал этого сына Мемфивосфея и постоянно вместе кушал. 여기에 제일 중요한 거 믿음입니다. И тут самое важное, это есть вера. 하여튼 믿음 없는 사람하고 친한 사람들은 진짜 지지리도 성령님도 못 받는 사람이야. И те люди, которые общаются с друзьями, которые нет веры, это действительно очень глупые люди. 믿음 없는 사람하고 친구하지 마세요. Не дружите с людьми, которые не имеют веру. 그냥 할 거 어느 정도 다 이렇게 해주지만은 속마음까지 주지 마시라는 거죠. Ну просто делайте то, что нужно делать, но не отдавайте все свое сердце туда. 어제 인도의 사시쿠마르가 나한테 문자가 왔어요. Вчера пастор Сашкумару мне написал. 몇몇 사람들이 이 IRC 한 거에 대해서 시비를 건대요. Некоторые люди начали говорить о том, что делали конференцию Ремнат в Индии. 이 인도 렘넌트 IRC가 오피셜한 거냐, 그냥 공식적인 거냐? Это была что, официальная конференция в Индии? 안디옥 교회가 그 오피셜할 만한 그런 교회냐? 이렇게 시비를 걸더래. Антиохийская церковь, она что, может такую официальную конференцию открывать? Начали критиковать его. 그래서 제가 간단히 얘기했어요. Я ему просто сказала, 그런 애들하고 놀지 마라. с такими людьми не дружи. 오피셜한 이런 조건을 갖추기 위해서 이런 거 할 이유 전혀 없다. 나는 그거 안 한다. Те люди, которые говорят там официально, неофициально, с такими людьми вообще даже не нужно даже с ними дело вести. 진짜 중요한 거는 IRC 때 선포된 말씀이 맞냐 안 맞냐를 봐야 되는 거 아니냐. 그걸 왜 모르냐. Самое важное, чем официально, это то, что вот это слово, которое было провозглашено на этой конференции, это слово точное или нет. 여전히 그냥 쓸데없는 거 갖고 이렇게 시비 거는 사람들 있잖아요. Есть такие люди, которые из-за каких-то ненужных вещей начинают критиковать. 그래서 왜 그런 거를 나한테 질문하냐. 말도 안 되는 질문을. И я сказала, зачем ты у меня даже такое спрашиваешь, такие вещи? 그리고 나는 그런 거 상관이 없이
정말 복음 운동하고 렘넌트 운동할 사람들만 함께 갈 거다. И я, независимо от всего этого, я буду вместе находиться с теми людьми, которые будут делать движение благой вести и движение Remnant. 그거 말고 다른 거 갖고 질문하거나 하는 사람들하고는 사귀지도 마라. А помимо этих вещей, если люди будут спрашивать что-то тебе иное, даже вообще не общайся с ними. 제가 알겠다고 너무너무 감사하다고 자기가 헷갈렸던 것에 대해서 완전 답을 다 얻었다고 이제 얘기를 하더라고요. И он сказал, я все понял, и спасибо за то, что у него было непонятки, и он сразу же понял. об 자, этом. 요나단은 어느 정도의 믿음을 갖고 있느냐? Ионафан насколько имел веру? 사람의 수가 많으냐 적냐? 이거 상관없다, 필요 없다. Он говорит, разницы нету, людей много или людей мало. 요나단도 이제 왕자고 왕자는 이제 싸움터에 전쟁터에 나가야 된단 말이에요. Он же, получается, же принц, и так как принц, он должен также и идти вступать, получается, на борьбу. 그래서 하나님의 구원이라고 하는 거는 사람들 많고 적은 거 거기에 달려 있지 않다. И поэтому, ибо для Господа нетрудно спасти через многих или немногих, говорит. 그래서 이제 이 그 무기를 든 그 신하에게 요나단이 전쟁터에 가자 그랬더니 마음을 같이하여 생명 걸고 이 요나단 제자가 신하인 줄 알았는데 제자예요. И Ионафан сказал даже слуге, он думал, то, что это слуга, на самом деле это ученик. Говорит, делай все, что на сердце у тебя. 14장 7절에 на오죠. Это говорится 1 Царство, 14 глава, 7 요나단한테 стих. 이미 만남의 축복이 또 이루어지는 거예요. Уже Ионафана произошла благословение встреч. 그리고 하나님의 중요한 사인을 또 이제 이렇게 얘기합니다. И также он говорит о важном знаке Господа. 어떤 사인이냐? 지금 저 전쟁이 일어났단 말이에요. Какой знак? Вот здесь война наступила. 이때 요나단이 그 이제 부하들한테 이제 신하들한테 이제 얘기하는 거예요. И тогда Ионафан говорит своим слугам, 저 적군을 향해서 우리가 너네들한테 갈게. 우리가 너네들한테 갈게. 그러면은 이거는 하나님 사인이 아니고 우리에게로 너네들이 와라. 좀 얘기가 돼요? 너네들이 우리에게 와라. 우리 적군에게 와라. 그럼 이건 하나님 사인으로 알겠다. 이렇게 이제 요나단이 이제 부하들한테 얘기하는 거예요. он говорит не то, что вы идите туда, а наоборот, он говорит, ибо Господь, получается, поднимись к нам, то мы взойдем, и это будет знаком для нас. 그랬더니 그 상대편에서 너네들 우리에게 와라. 이렇게 이제 얘기했단 말이에요. И получается, и противоположная сторона, они говорят, вы тогда идите к нам. 그때 요나단이 신하들한테 얘기합니다. И тогда говорит Ионафан слугам, 하나님 사인 떨어졌다. это есть знак Господа. 저 적군을 하나님이 우리에게 붙이셨다. 딱 얘기하는 거예요. Ибо Господь предал их в руки наши, говорит. 이게 이제 블레셋 사람들이잖아요. Это есть филистимляне. 그래서 이 요나단은 벌써 믿음이 하나님 사인. 그러니까 지금으로 말하면 이정표를 정확히 보고 이렇게 움직이는 사람이에요. И поэтому Ионафан был таким человеком, который смотрел на Божий знак, что мы сейчас можем сказать, как, получается, указатель Господа. 그렇게 했더니 14장 15절에 땅이 진동했다고 그랬어요. И тогда можно увидеть 14 глава, 15 стих, то, 그리고, что дрогнула вся земля. 드디어 이제 이 요나단은 뭐라고 돼 있느냐? Потом Ионафан, 요나단이 모든 것을 하는데 He did with God's help. 하나님의 도우심을 가지고 모든 일을 했다. он делает все, но он делает все с Богом, действовал ныне, говорится. 요나단의 믿음은 하나님하고 동역자가 될 만큼의 믿음이에요. Вера Ионафана была такая, то, что они были сотрудничали вместе, он 근데 пребывал. 참 신기하잖아요. 요나단은 어디서 믿음을 배울 데가 없거든요. Но очень интересно, Ионафан, он нигде обучался вере. 아버지 사울왕은 완전 악한 사람이잖아요. Царь Саул, он был очень злым, получается. 다윗을 만나면서 요나단은 이 믿음이 있었던 거예요. Но встретившись с Давидом, он получил такую 그래서 веру. 이제 다윗하고 이제 우정을 나누는데 이 우정이 그냥 친한 친구 사이의 우정 정도가 아니에요. И у них была дружба, не просто близкая дружба. 여러분 여기 보니까는요. 1절에 오늘 성경 말씀 18장 1절에 보니까는 요나단과 다윗의 마음이 하나가 됐다 그랬어요. Сегодняшнее Писание, 18 глава, 1 стих говорится, душа Ионафана прилепилась к душе его, одна душа была. 우리 옛날에 학교 다닐 때 친구들하고는 서로 없이는 못 살 정도로 우리 끝까지 우리 우정을 변치 말자 막 이렇게 하잖아요. Раньше, в школьные годы, мы же постоянно говорили, чтобы наша дружба была до конца, вечно.
고등학교 때 내가 아는 애들은요 칼로 딱 여기 비어갖고 소주에다가 피를 몇 방울 떨어뜨려 그래갖고 같이 마셔. В старшей школы раньше, как они делали, они вот так чуть-чуть прорезали, получается, вот так, и туда соджу вот так подливали, вместе пили. 아마 여기 앉아 있는 사람 가운데 저쪽 집에 누구 있을 것 같아요. Мне кажется, есть тут 여자분들 가운데 누구 люди, 있을 것 같아요. которые раньше так делали, действительно. 그래갖고 우리 우정 죽을 때까지 변치 말자. И говорят, до смерти наша дружба, чтобы была. 여러분 원니스가 여러 종류의 원니스가 있는데 언약으로 하나가 돼야 돼. Единство, oneness, она есть разная, но должна быть в завете именно 그래서 это oneness. 서로 뭐 둘이 동성애하는 게 아니잖아요. 근데 생명같이 사랑했다 그랬어요. Единство. Но тут не говорится, что они были, они любили друг друга. 생명가치를 영어 성경에 보니까 as himself, 자기 자신처럼 다윗을 사랑한 거예요. 다윗을 사랑하는데 이웃을 사랑하는 내 몸같이 이웃을 사랑하라 그랬잖아요. 그 정도로 서로 이제 사랑한 거예요. Тут говорится, они любили друг друга, полюбил как свою душу. 그 다음에 둘이서 위드가 돼 있는 거예요. 언약으로 딱 언약으로 더불어서. И в завете они пребывали вместе, получается. 그리고 이 이제 둘이 이제 어쩔 수 없이 자기 그 사울 왕 때문에 이제 헤어지게 됐단 말이에요. 헤어질 수밖에 없어. 다윗은 이제 다른 데로 피신해야 되니까는. И также, получается, они также расстались друг с другом, потому что они должны были убежать. 이때 요나단이 다윗에게 가장 중요한 거 주잖아요. И тогда Давиду он дает самое важное. 지금 요나단은 당연히 그 블레셋 이 나라에서 그 왕자기 때문에 이제 제너럴 여기에 해당이 장군에 해당이 되잖아요. Иоаннафан также, получается, как он был в семье королевства, поэтому он должен был преследовать все. 거기에 가장 중요한 군복, 칼, 활, 그다음에 이 벨트 이것까지 이제 다 이제 줍니다. И королевство, получается, и одежда у него была, и также меч, и лук, и пояс, все королевство вот это он отдает ему, 왜냐면 Давиду. 다윗을 너무 좋아하니까는. Почему? Потому что он настолько его любил. 여기 보니까는 great liking 이게 맞네. 하여튼 너무너무 좋아하기 때문에 И 모든 가장 중요한 걸 다 준 거예요. в 19 стихе говорит, самое важное он дал ему и также очень любил Давида. 그러면서 서로 끌어안고 눈물로 헤어지죠. И обнялись они, и слезами, получается, они расстались. 그리고 이제 본격적으로 자기 아버지 사울 왕이 다윗을 이제 죽이려고 하잖아요. И тогда его отец, царь Саул, хотел его активно убить. 이때 요나단이 이제 다윗을 이제 도와주잖아요. И тогда Иоаннафан помогает Давиду. 그래서 이 자기 아버지한테 왜 다윗을 이렇게 죽이려고 하십니까? 다윗이 얼마나 이 사람이 하나님 사랑하고 믿음이 좋고 이제 계속 다윗을 칭찬하는 거예요. И потом можно увидеть то, что он постоянно хвалил Давида перед Саулом, говорит, зачем ты хочешь его убивать? 그리고 제발 다윗을 죽이지 말아달라고 간청을 하는 게 19장 4절 5절에 나오죠. И просит его не убивать. И говорится об этом 1 Царство, 19 глава, 4-5 стих. 그러면서 이제 요나단이 다윗에게 얘기합니다. И тогда Иоаннафан говорит Давиду, 네 소원이 뭐냐? что за твое желание? 그러니까 자기는 이제 왕자니까는 이제 웬만한 거 다 들어줄 수 있단 말이에요. Так как он, получается, был человеком королевства, поэтому он мог все 내가 сделать для 너를 него. 위해서 다 내가 들어주겠다. Ради тебя я все сделаю, говорит. 근데 이게 그냥 헛소리가 아니고 실제로 요나단은 그럴 마음이 있어요. Но это не простые слова были, он реально хотел сделать все. 그러면서 원수 집안인데 다윗의 집과 언약을 맺었다라고 20장 16절에서 얘기하고 있어요. Несмотря на то, что их семьи были, получается, врагами, но он заключил Иоаннафан завет 이미 с Давидом Давида. 요나단은요, 자기 아버지 또 자기 나라, 그 다음에 이 다윗과의 관계 이런 게 중요하지. 다윗과의 이 적대적인 관계 이런 게 중요한 게 아니에요. Иоаннафану не было важно там его страна или там его отец, какое имеет отношение с Давидом. Не важно это было. 오로지 요나단도 언약입니다. Иоаннафана только было важно завет. 언약의 내용이 그리스도와 하나님 나라잖아요. А содержание завета же это есть Христос и Царствие Божие. 아버지가 이제 다윗을 죽이려고 이제 결심을 해요. И отец уже решается, об этом очень конкретно говорится, 20 глава, 35 по 42 стихи. 어떻게 보면은 요나단은 자기 아버지가 왕으로 있는 나라에
역적 노릇을 하는 거잖아요. Наоборот, в каком-то мере этот сын Иоаннафан, получается, делает плохое для своего отца, не так ли? 근데 그게 하나님이 기뻐하시는 거를 알고 있었어요. Но он знал, что Бог будет радоваться этим. 결국에는 이제 요나단은 이제 죽음을 맞이하게 됩니다. В конце мы можем увидеть то, что была смерть Иоаннафана. 요나단이 죽음을 맞이하게 되는데 이제 전투에서 길보아산 전투에서 31장 1절에 В битве, получается, на горе Гилвуи. 전쟁에서 죽었을 때에 다윗이 그 요나단을 위해서 애통하는 조가 그러니까 슬픈 노래죠. 이거를 이제 짓게 됩니다. 1 Царство, 31 глава, и 1 стих говорится об этом. И тогда, получается, был плач Давида, плачевая песня была. 다윗이 얼마나 슬퍼하는지 그리고 얼마나 안타까워하는지 이 부분을 이제 알 수가 있죠. Насколько он плакал, насколько он тосковал, об этом говорится также. 이 다윗과 요나단은 그냥 친구 사이의 우정이 아니에요. Давид и Иоаннафан, они не были простыми друзьями. 이 두 사람의 우정은 보좌화되어진 우정이에요. Ихняя дружба, которая получила ответ Божьего 여러분, престола. 내가 보좌하고 통하고 내 친구가 보좌하고 통하고 그럼 그 진짜 거기에서는 영원히 끝까지 가는 우정이에요. Когда я буду иметь ответ Божьего престола, и также мой друг, если будет иметь ответ с престолом, общение с Богом, тогда 저는 будет это 거기에는 вечным. 나이나 아니면 뭐 직분이나 이런 거 상관이 없다고 봐요. Я считаю, что даже здесь возраст или там свое, получается, какая-то должность, нет разницы в этом. 저는 우리 강현이하고도 내가 내 아들보다 더 어린데 근데 내가 다윗과 요나단처럼 끝까지 가는 내 동역자가 될 수 있고 이 보좌화되어진 우정을 나는 함께 나눌 수 있어요. И также, например, Ханьон, он, получается, младше даже моего сына, но если мы оба будем иметь общение с Божьим престолом, тогда мы как сотрудники можем вечно, получается, находиться и 그래서 идти до 어떤 конца. 형제는 뭐 어떤 형제인지 알려고 할 필요는 없어요. 어떤 형제는 나는 안디옥 교회가 마지막 교회다. Один брат говорит то, что антиохийская церковь в моей жизни, она будет последней церковью. 나에게는 허 목사님이 처음의 목사고 끝까지 목사다. Для меня пастор Хоиль является первым пастором и также последним пастором. 나하고 친하게 지내려면은 너도 그렇게 해야 된다. Если ты хочешь со мной близко общаться, тогда ты должен таким же и быть. 그럼 그게 우정이잖아요. Это же есть также дружба. 여러분들에게 앞으로 그런 만남들이 계속 일어나야 돼. Для вас должны также такие встречи же происходить. 저는 어떤 때는 아름이가 와, 내 동역자다. 이게 느껴져요. 아름이, 정아름. Иногда даже вот маленькая наша Арым, мне кажется, она мой сотрудник. 내가 조금만 시간이 좀 지나가면 승우하고도 내가 친구가 될 것 같아. Мне кажется, чуть-чуть, когда Сыну подрастет, мне кажется, мы тоже будем с ним другом. 세계 보고만은 친구가 얼마든지 될 수 있어요. И ради евангелизации всего мира мы можем быть 자, всеми 그러면 друзьями. 결론적으로 어떻게 하면 될 것인가? В заключение, как мы должны быть? 나만 잘하면 돼. Достаточно, чтобы я делал хорошо. 다른 사람 신경 쓸 필요가 없어. Не нужно думать о других или смотреть на 내가 других. 보호자의 비밀 가운데 들어가면은요, 똑같이 보호자의 비밀 가운데 들어가는 사람이 만남으로 나에게 와. Когда я буду входить в тайну Божьего престола, тогда я также встречусь с таким человеком, который входит также в Божий престол. 여러분 그 한 번의 만남이 얼마나 어마어마한 만남인지 앞으로 두고 보면 알 거예요. И эта встреча, вы поймете, насколько она удивительная, потом вы спустя времени 그럼 поймете. 앞으로 말레이시아 땅에서 앞으로 어떤 일이 생길지 몰라요 이게요. И в Малайзии, где мы были, мы не знаем, что потом будет происходить там. 그럼 여러분 시간 27년 시간 그리고 중국, 한국, 말레이시아 공간 이거를 초월해 갖고 하나님 나라의 일이 일어나는 거예요. И вот, как я говорил, то, что 27 лет спустя, вот Корея, Китай и Малайзия, и превосходя времени и пространство, Божьи дела происходят. 다윗은 이제 다시 왕으로 이제 복귀를 하면서 이 요나단 자기 친구 요나단의 아들 무비보셋을 왕자처럼 이렇게 이제 합니다. Давид, когда становший, получается, царем, он потом берет сына Иоаннафана, Мемфивосфея, и его воспитывает как своего сына. 그렇게 할 수밖에 없죠. Да, конечно, он так 여러분 мог сделать. 그러면은 이 만남 하나 속에 모든 게 다 들어 있다. И в одной, получается, встрече есть все. 그래서 여러분들에게 다윗과 요나단과 같은 그런 만남의 축복이 계속 이어지게 될 것입니다. И у вас, чтобы постоянно также происходили благословения встреч, как Давид и Иоаннафан. 그런 만남이 이제는 여러분들
삶 가운데 일어날 거예요. И такие встречи в вашей жизни будут происходить. 그래서 지금 이제 보니까는요, 어떤 집은 이미 메시지에 나온 대로 힐링 하우스가 돼가고 있어. И уже я смотрю, какие-то семьи уже имеют такие, получается, как в слове говорилось, healing house. 어떤 집은 이미 TCK 하우스가 됐어요. Происходят такие дела, как, например, TCK house. 그리고 지금 계속해서 이 줌으로 여러 나라 친구들, TCK들, 다민족들하고 지금 계속해서 성역 공부하는 그런 우리 직분자도 있습니다. И также есть такие дома, где, получается, постоянно проходят горницу с TCK-ами, также с иностранцами. 그게 바로 다윗과 요나단이에요. Это есть также Давид 그래서 и 하나님 Иоаннафан. 나에게 다윗과 요나단의 응답을 허락해 주십시오. Господь, Ты мне разреши получить ответ, как Давид и Иоаннафан. 오늘 이 말씀이 그대로 성취되시기를 주님의 이름으로 축복합니다. Я желаю, чтобы во имя Иисуса Христа, чтобы сегодняшнее слово у вас свершилось. 하나님 은혜를 감사드립니다. Господь, мы благодарим за Твою благодать. 어느 날 복음을 알게 하셔서 감사드립니다. Благодарим за то, что однажды Ты нам дал понять благую весть. 복음에 완전 답을 내고 끝을 내게 하신 것을 Мы 감사드립니다. благодарим за то, что через благую весть мы сделали совершенное заключение и совершенный 이제 ответ. 남은 자의 기도를 누리게 하심을 감사드립니다. И мы благодарим за то, что мы наслаждаемся ответами оставшегося человека. 나에게 한 가지밖에 없는 가장 중요하고 행복한 시간 기도 24가 되게 해 주시옵소서. Сделай так, чтобы для меня было единственным и временем, и также вещим, которой я буду наслаждаться молитвой 24. 이때 나타나는 25시의 일이 만남의 축복으로 연결되게 해 주시옵소서. И дела, которые будут происходить как 25 часов, сделай так, чтобы это было делами благословения 그래서 встреч. 평생 세계복음화에 함께 갈 믿음의 동역자 누리게 해 주시옵소서. И сделай так, чтобы я мог наслаждаться этим ответом, как верую, получается, сотрудника ради евангелизации всего мира до конца. 내 인생 여정에 다윗과 요나단 같은 만남의 축복이 계속 연결되게 해 주시옵소서. Пусть в моей жизни, в путешествии моей жизни, чтобы постоянно соединялись, прикреплялись такие дружеские отношения, как Давид и Иоаннафан. 예수 그리스도의 이름으로 기도드리옵나이다. Во имя Иисуса Христа мы Тебя молились. 아멘. Аминь.